Стартер Bosch. Ставился на двигатели РП и ПБ. Коробку типа 02А. Мощность 1 кВт. На автомобиле стартер срабатывал через раз. Втягивающее реле щелкало, но стартер не запускался. Развальцевал втягивающее реле. Использовал утвертку и немного молотка. Отпаял выводы катушки. Контактные болты и пластина в плохом состоянии. Это причина отказа стартера. Стартер разобрал полностью. На что нужно обратить внимание? Осматриваю якорь, состояние коллектора. Проверяю люфт втулок на валу. Люфт есть, нужно менять втулки. Осматриваю щетки и щеткодержатель. Смотрю состояние шестерни. Феникс можно проверить только при нагрузке. Смотрю состояние магнитов. Корпус внутри проржавел, где катушка контактирует на массу. Нужно зачищать. Контактирующие болты нужно поменять, но и эти еще поработают. Пластина в плохом состоянии. Выжженные дугой углубления на пластине не дают контактировать всей площадью с контактом болта. Нужно заменить пластину или перевернуть. Все детали стартера почищены и промытые в бензине. Обязательно хорошенько промываю якорь. Счищаю грязь между ламелями коллектора. Убрать мелкие заусенцы на коллекторе якоря можно скотч-брайтом. Также нужно промыть и смазать упорную шайбу на торцевой части коллектора. Прочистил между магнитами металлическую пыль и грязь. Щеткодержатель тщательно чищу и мою. Пластину я перевернул и заполировал. Пришлось снять несъемный фиксатор. В прорезь вставил шайбу, просверлил и зашплинтовал. Болты-контакты с рабочей поверхности снял сколько можно было и отполировал. Ресурс этих контактов уже ограничен, но еще поработают. Шайбочки бумажные, около 0,4 мм. Нужно установить уже потолще, учитывая выработку и стачивание рабочей поверхности контактов. Все готово к сборке. Щеткодержатель удобно устанавливать с помощью головки на 27. Втягивающее реле завальцевал неплохо, но не так, как на заводе. Стартер собранный. Первый запуск.
Это какой-то позор? Видно, что работает недолжным образом. Я допустил ошибку. Нужно разбирать втягивающее реле. Это мой первый опыт со стартером. Что же я сделал не так? Я закрасил места прохождения тока по корпусу стартера к крышке. Ток должен идти от щеток к крышке, которая в свою очередь должна иметь контакт с корпусом. Втягивающее реле тоже изолировал краской от корпуса. Основная проблема касается силовых контактов. Они срабатывают в самом конце хода поршня. Нужно разбирать реле. Развальцевал одной отверткой, слегка подточенной. Главное не спешить. Решил ставить шайбочки 2 мм. Пружинка нижняя служит для того, чтобы при замыкании контактов поршень имел еще ход до конца. Я устанавливал шайбочки 1 мм. При этом контакты замыкались в самом конце хода поршня, и контакт был нестабильным. Здесь повлияло и качество завальцовки реле. Это тоже нужно было учесть мне. Перед завальцовкой кромку выровнял молоточком и почистил, чтобы вальцевание удалось хорошо. Зачистил краску в месте контакта реле с корпусом. Завальцевал втягивающее реле молоточком. Ну и собираю стартер. После проделанной работы стартер работает хорошо. Результатом доволен.